Первое послание к Тимофею. Павел, апостол Иисуса Христа, по повелению Бога, Спасителя нашего и Господа Иисуса Христа надежды нашей, Тимофею, истинному сыну в вере, благодать, милость, мир от Бога Отца нашего, и Христа Иисуса, Господа нашего. Отходя в Македонию, я просил тебя прибыть в Ефес и увещевать некоторых, чтобы они не учили иному и не занимались баснями и родословиями бесконечными, которые производят больше споров, нежели Божьего назидания в вере. Цель же увещания есть любовь, от чистого сердца и доброй совести и нелицемерной веры, от чего отступившие некоторые уклонились в пустословие, желая быть законоучителями, но не разумея ни того, о чем говорят, ни того, что утверждают. А мы знаем, что закон добр. Если кто законно употребляет его, зная, что закон положен не для праведника, но для беззаконных и непокорных, нечестивых и грешников, развратных и оскверненных, для оскорбителей отца и матери, для человека убийц, для блудников, мужеложников, человека хищников, клеветников, скотоложников, лжецов для твоих преступников и для всего, что противно здравому учению. По славному благовестию блаженного Бога, которое мне, мне верено. Благодарю, давшего мне силу Христа Иисуса, Господа нашего, что Он признал меня верным, определил на служение меня который прежде был хулитель и гонитель и обидчик, но помилован потому, что так поступал по неведению, в неверии. Благодать же Господа нашего Иисуса Христа открылась во мне обильно с верою и любовью во Христе Иисусе, верно, и всякого принятия достойно слова, что Христос Иисус пришел в мир спасти грешников из которых я первый. Но для того я и помилован, чтобы Иисус Христос во мне первым показал все долготерпение, в пример тем, которые будут веровать в Него к жизни вечной, царю же веков, нетленному, невидимому, единому, премудрому Богу, честь и слава во веки веков. Аминь. Преподаю тебе, сын мой Тимофей, сообразно с бывшими о тебе пророчествами такое завещание, чтобы ты воинствовал согласно с ними, как добрый воин, имея веру и добрую совесть, которую некоторые отвергнувшие потерпели кораблекрушение в вере, таково имение Александр, которых я предал сатане, чтобы они научились не богохульствовать.